Слышно, да? Да, прям кисленькие. Угу. Да сами ягоды, говорят, примерно смотрят. Да, ягоды и дерево же, оно такое. Тебя не видно. Так что не видно. Так видно? А. А бус нашел сапожки, Леш? Мама, где ты куда горку сделал? О, давай смотрим. А, сейчас начинаем входить. А где еще коробки? Здесь еще были. Они еще там, там лежат. Нет. Чего? Нет, твоя шубейка у тебя более просторная, а ты в стесненных движениях и так пойдешь. Так что шубейку твою я не отдам. Что, Богдан, горит и без этого самого, и без бензина, да? Угу. Вот на экран фильм. Смотри. Угу. Она будет отбивать, пока выставит, она отбивает жар. И горит он туда. Ну можешь бросить, она не затушит. Он честно, оно не затушит, оно только поможет. Потому что снег это вода, вода испаряясь, так дает этот самый кислород. Серьезно? Там было. И где ты нашла? А вот под кепочкой я не смотрел. Круто. Ну вот, будет чем в чего поиграть сегодня. Так, я немного поснимаю еще и пойдем это принесем, там за забором, будешь? И мы собирали кучу. Если есть что тащите, ребята. Нам просто это, мы петарды взрывали, там много мусора осталось под ним. А, во, вот петарды, вот здесь где-то были, где они? А мама уже это кинула. А, забросили, да? Да, а все остальное, то, что мы здесь забрали, то унесли, так что надо будет принести все, сюда кинуть. Сейчас оно вот основное разгорится, да? То, что мокрое, оно будет гореть. То, что... А сейчас это ветер дует, и вон как это огонь горит. Ничего, сейчас все загорит. Ну ветер очень сильно дует, это огонь наш. Да. Ветер вот, ветра нету, оно это самое. Так, вот сюда. Это для яиц. Во, не под жопу. И сидеть не будет вольготно и прекрасно. Богдан, когда ты крыльцо горит, там можно уже жарить картошку. Экран загорелся. Вот там, посмотри, там щепа, там вообще тють.
угли лежат. Нет, там картошку еще, ребята, рано жарить, потому что она Богдан, сгорит и Богдан, все. нет, Да, пирог разворачивай. осколочно, да. Картошка просто сгорит. Картошку надо, когда она смеется. Ух ты, как горит. На! Это гитара, да, Богдан? Да, там лежали петарды. Видишь, как горит? Ау, что это такое? Это вот трещат эти самые ветки. Что ты хочешь сделать, Прям Алексей? подарили. Зачем тебе пластик? Ну если хочешь, зажарь. Он прикольно будет. Алексей, ну нафига, он на палке прикольно зажарился. Ну надень, он прикольно жарится. О, какая коробка была. А, тоже кинь. Коробка. Я могу дать тебе вот эту штуку. Да, он не жарится. И тебе в ней будет удобно. Она широкая. Давай. А это чтобы она чуть тяжеловато тебе ходила. Она погорит. Не погорит. Вот, на, она широкая. Вот, смотри, какая. Видишь? Нет. Ты еще на голове. Капелька. А ничего, что он уже паленый у меня. Три. Уже подпаленная, Олег Павлович. Это нормально тебе? Давай застегну тебе. Не надо, мне жарко. Вот так. Олежа, верни зажигалку. Там горит. Нет, Олег, нету тут черных зажигалок. Леша, ну что ты сделал? Я искал на палке обжечь ее. Найди какую-нибудь небольшую. А чего ты хочешь? Леш, вот эти на мангал пойди. Эти не надо, не обязательно. О, 4. Там пички. Кстати, мамун нашла. Я знаю. Аня сказала. Ты только что калина горела. Да? Как запах был? Калина? Да, прям вообще. А вот еще тоже ветка. Ну да, ну. Ну это не, Не это, надо подходить. это, по-моему, не калина, это рябина. Нет. Бери Калину. калину. Мы калину все эти вообще как пилили. Ну, Аня сказала, что вот дерево калина. Ну и здесь рябина еще была. Вот видишь, ветра нету, и оно чисто вертикально горит. Угу. Отобрала таки, Аня? Чего? Отобрала. Сам отдал. Значит, это уже, ой, говорит, это сгорит, как она говорит, куртка у меня. Я говорю, что уже шуба паленым пахнет. Это что? Компот. А, спасибо. Бала открывай. Мамка, держи. Так, Держи пока. ребята, Вот так снимай. компотик стоит. Тут главное это. И реальненько так стоит. Ну, надо что-то нажать сейчас. Так, сделаем. И прям вот так и держим. Главное, чтобы полностью как вот повыше немного. Ну, чтобы прямо вообще полностью. Сейчас не перекурю и видно. буду подбрасывать. Да, по железной дороге. И дети сзади стоят. Давай. Давай. А вот Ой, там был водитель. палочка Она не будет взрываться, она будет Да палиться. он подойти не сможет, ну, обгорит. маленькая палочка далеко. Леш, возьми, он самое, если тебе так интересно, он большая палка, да? Он не влезет в форму. Да лезет. Такая? Вот да, вот это. Вот это. Нет, Бери. нет.
Давай я тебя застружу. Давай палку большую. Настругает палочку сейчас. А у нас тут нет. Везде снег, вот он. Это Новый год есть снег. Смотри, какой он оранжевый, а на видео белый. Да. А у меня оранжевый, у меня нормально. Хотя Не знаю, белый. беловато, да. Олеженька, ты бы один, наверное, высокий разлом. Я готова. А он в чем? Все, иди. Леш, кот пошел. Кот пошел. С той стороны. А с той стороны еще как? Ты кинула Лешу палку. А палку зачем положила? Давай еще. Вытаскивай палку. Она гореть не будет, она будет плавить. Сейчас она поплавится. Поэтому, Леш, то, что она загорится, это вилами по воде писать. Ну что, Алис, как там? Смотри. Да посмотри, как это плавилась она. Вытаскивай ее. Ты сейчас что ты сделал? Нафига ты это сделал? Нафига ты это сделал? Нафига сейчас сплавил? Я тебе говорю, что она оплавила палку. А не чтобы она сплавилась вся. Я сплавил бутылку. Молодец, блин. И в снегу надо было просто ее... Ой. Давай еще одну. Я тебе говорю, надо было просто ее обжечь, чтобы на палке она осталась, потом ты приходишь в снег, ее втыкаешь, и у тебя вот так получается она. Пластмасса сверху, палки. Давай сюда. Леш, она гореть не будет, она будет просто плавиться. Так, когда вот она оплавляется, тогда она дает На. это самое. Давай. Результат. А так она бесполезна. Ну я хотел сюда положить. Температура горения повыше, чем у этого самого. Так. Вот так делаю. Вот и получается целая бутылочка. Прикольная бутылочка получилась. Вот так. Маленькая бутылка. Большая получилась маленькая. А, Вот и давай. все. Ты так вот делай, да? Вот и все. А, ты каждую бутылку, да, так? Только ты ее выпрямляешь. Давай в воду, Окей. выпрямляешь меня. Все. Да, я давай, что снег и засуну. Получается такая маленькая красивенькая бутылочка. Окей, О. конечно. А, давай, папа. Иди давай. Ходи лучше с этой стороны, чтобы быстрее в снег сувать. Они такие маленькие получаются и прикольно. И горлышко, кстати, целое должно быть. На, крышку выкидываешь. Все нормально? Фигово. Да, я. Иди. Нет, просто нифига. Нормально, нормально. Пойдет.
Ты доставляешь и просто ее над огнем носишь. Главное, чтобы она не упала никуда. Ой. Вот, она сейчас пшикнет. Смотри, аккуратно. Чтобы тебе каплями глаза не обожгло. Вот если так делаешь, да, если так делаешь, лицо отворачивай, вот. Потому что она сейчас пшикнет, температура возрастет. Ты же заткнул здесь. Я доводит проходит. Все, Алексей, вытаскивай ее. Туши теперь ее. Она горит. Аккуратно, куда ты мне в бокал-то суешь? Неси в бокал ее. Ну чё, как? Сейчас глянем. Снегом это сыпь. Немного, чтобы она это остыла. И все, пока пусть стоит там. А одна получится вот такая. Проверь, есть туда или нет. И вот если нальешь туда горячей воды, кипятка, она уменьшится. Ну чё, как? Так, ребята, мне вилы нужны. Надо открыть там, запилить. Как открыть? Так костер гореть не будет, надо обрушить его. Вроде дырок нет. Да что ли? Бросайте туда в костер. Не, Сейчас буду. Надо проверять. Вон видите, оно зависло, так? Мгм. А поскольку сырой лес, он не хочет гореть. Ой, я уже. Ладно, все, наверное, мы закончим.